Днепропетровск. Приднепровская ТЭС – одна из самых крупных теплоэлектростанций в Украине. Здесь очень сильное задымление и, конечно, запах очень нехороший. Это не просто пыль и газ, да? В ее составе очень много опасных веществ. Это э, оксиды серы, сернистый ангидрид, СО3, оксиды азота. Вечером, как будто чисто, у меня там столик стоит, старый кухонный столик. Ну, на лоджии, на лоджии. И вот с него а, пластик вверх, пластиковый белый, вытираю, и тряпочка черная та же. Этот тест годами загрязняла воздух в близлежащих районах. На экологов, которые постоянно требовали обновить устаревшее оборудование станции, никто не реагировал. Ни власть, ни владельцы предприятия. Больше двух тонн выбрасывается только свинца, соединение свинца. Более шести тонн соединений цинка. Не говоря уже о других тоже металлах, которые тоже вредны для организма. И когда была зима, то снег был черный, вот здесь ветер дует, и Приднепровская ТЭС дымила и приносила миллионы. Дышать стало легче только в 2014 году, когда заместитель главы Днепропетровской облгосадминистрации Борис Филатов с общественными активистами выдали руководству станции так называемую «черную метку» как самому опасному для окружающей среды и здоровья людей предприятию в городе. Тогда руководству ТЭС пришлось потратиться и поставить фильтры. Были введены в эксплуатацию два современных электрофильтра на блоке номер 9 и блоке номер 11, по которым выбросы были приведены в европейские стандарты до 50 миллиграмм. Сегодня она выглядит так: ни тебе черного дыма, ни сажи, ни опасных выбросов. Неужели это и есть чудо-фильтры с европейскими стандартами? И, наконец-то, жители Днепропетровска могут вздохнуть спокойно. Вот только вдыхать теперь им придется в темноте и холоде. Станция была остановлена по причине полного снижения запаса угля на складе. С какими проблемами теперь придется столкнуться жителям Днепропетровска? И какова цена вопроса? Кроме того, вы узнаете, как Приднепровскую ТЭС продали за бесценок и кому она принесла миллионы долларов дохода. Смотрите прямо сейчас. 2011 год предднепровскую ТЭС приватизирует компания ДТЭК Рената Ахметова. Он становится единовластным хозяином почти всей тепловой электроэнергетики в Украине. Днепропетровское предприятие стало одним из последних его приобретений. Жемчужиной в его коллекции. Это была крадишка, стоит сотка. Ахметов становится владельцем стратегически важного предприятия Днепропетровщины, при этом особо не потратившись. Он властный. Відійшов за мільйон за мільярд 174 мільйони е, і сто тисяч. А держава поставила ціну мільярди сто сімдесят чотири мільйони. Просто тобто ахметов, зробив вигляд, ніби от він підвищив ціну на сто тисяч гривень. Це для нього там навіть не на карманні гроші, якийсь там дрібязок, е, І став. Е, Поговаривают, что именно он курировал передачу столь важного энергетического объекта своему бывшему шефу Ренату Ахметову. Огромное спасибо. Весь послужной список Вилкула пестрит работы на Ахметова. В 2000-х годах известный в Кривом Роге профессор Юрий Вилкул вместе с сыном Александром помогли компании Ахметова в приватизации некоторых местных предприятий. И с тех пор они остаются надежными партнерами хозяина ДТЭК. Работая на южном горнообогатительном комбинате в Кривом Роге, молодой Вилкул создал налаженную сеть недорогих поставок сырья для производства металла на заводах Ахметова. И вскоре, в 2003 году, донецкий олигарх приглашает Вилкула работать на своем центральном горнообогатительном комбинате, который входит в холдинг «Метинвест». Он трудился на Рената Леонидовича аж до самого начала политической карьеры, которая также стартовала с подачи влиятельного начальника. Несложно догадаться, в какую партию определили Вилкула. Всегда в правительстве Азарова Вилкул считался человеком Ахметова, представителем его интересов. В 2010-м, возглавив Днепропетровскую область, Александр Юрьевич стал выполнять свою привычную задачу. Обслуживать бизнес интересы своего босса Ахметова. Объясню, компания DTEC умудрилась капитализировать э, свои активы в 4 раза. Понимаете? В четыре раза. Кстати, Вилкул старший в этом же 2010 году, как и его сын, поднимается по карьерной лестнице и становится главой Криворожского городского совета. В благодарность за оказанную честь и доверие Вилкулы добросовестно выполняют функции хранителей активов Рената Леонидовича. Лоббируют интересы и потребности олигарха во всех сферах и на всех уровнях. Кстати, даже на посту губернатора Вилку младший продолжает занимать должность почетного директора горнорудного открытого акционерного общества Метинвест Холдинг. Поэтому условия продажи Приднепровской ТЭС ни для кого не становятся сюрпризом. Эта сделка была сфальсифицирована путем ограничений конкуренции до одного участника. Я знаю, что навіть, ну, на тот час те конкурсы, которые проводились, они проводились ну, хотя бы с двумя. Учасниками дуже вирішили взагалі ну, по повному безпреділу йти. Навіть формально його знак, не залишити аукціону. Тобто, лише один учасник. Він яку ціну призначив, таку і призначив і таку і заплатив. Получив за безценок такое прибальне підприємство, Рінат Леонідович делает мільйони. Підніпровська тес спроектирована на роботу на огляд Ашової групи. То есть, ну, на антрацитовому штибі кажучи. Именно такой уголь добывают на объединениях ДТЭК – ровенький антрацит и свердлов антрацит. Ахметов продает свой уголь своей же электростанции и сам определяет, сколько тот будет стоить. Государству сложно с ним торговаться, ведь олигарх может попросту оставить Днепропетровск без света. И вот случилось то, чего так боялись. 1 августа компания ДТЭК остановила выработку электроэнергии. Протягом цього тижня сталося в системі досить багато дивних речей, при тому, що чотири блоки атомних знаходилися в планових ремонтах. Це дуже багато. Чотири це дуже багато Якось незрозумілих причин, і ми зараз це відправили спеціалістів. Відключилось три блоки, які оперуються ДТЕКом. Тобто, дуже багато співпадінь. Бізнес перестав приносити ті доходи, що раніше. так как снабжать детековским углем из зоны АТО ДТКовскую ТЭС Днепропетровске теперь неудобно и затратно. А покупать уголь не у себя Ахметов не привык. К тому же это отличный шанс поторговаться. Поэтому энергохолдинг ДТЭК требует повышения цены угля, заложенной в тариф на производство электроэнергии тепловыми станциями. По нашей информации, ДТЭК хотел продавать свой уголь по цене 1500 гривен тонна но его себестоимость на самом деле намного ниже указанной. Об этом говорит и то, что холдинг отказывается закупать уголь по цене 1100 гривен тонна на госшахтах. Зато экспортирует свой уголь ДТЭК по цене ниже 1100 гривен. Введение цены угля на уровне полторы тысячи гривен тонна в тариф на производство электроэнергии для ТЭС, как того хочет Ахметовский ДТЭК, приведет к росту стоимости электричества для промышленности страны на 40% и станет губительным для нее. Кроме того, якщо те становиться, то можна ж напомнити своєму толковому менеджері, якого Ахметов вновь продвігать на предстоящих виборах голови Дніпропетровська. Це вигідно йому політично, скільки показує. Дивіться, як погано ми зупиняємо в е, значить станцію. А от при вілку лі такого не було. Зато при вілкулі було много чого другого. Ми зараз звернулися заяву про порушення кримінального провадження стосовно дій пана Вілкула в період, коли він був на посаді безпосереднього чільника Дніпроподроського адміністрації, Була маса фінансових зловживань. Доволі велика кількість до нас пішла звернення миттєва, дуже багато пов'язаних з аграрною темою. Так інше, да? люди звертаються. Но в прокуратуре Днепропетровска не спешат рассматривать дела против Вилкула. Заява зашла формально, она зашла в прокуратуру, но данных стосовно порушення криминального проведения у нас нет. Что есть безумовним порушенням в статье 1016 КПК, поэтому сейчас мы обязываемся это делать через суд, и далее будем уже пыльно контролировать, скажем, рух этой криминальной справы. А для большей уверенности придумали еще одно решение проблемы. І вчора у нас відбувся злам нашого офісу, тобто навіть гроші, які лежали там в шафах, або інше нічого цього не цікавого. Це є якраз реакція на нашу подібну діяльність особливо пана Вілкова. Ну, Відповідна відповідальність за це лежить на ньому. Любой чоловік, який при власті Януковича, находился во власти и был и принимал какие-то управленческие решения, занимал важные ответственные посты, тем более Вилкул был в правительстве. Ну, понятно, что этот человек замазан во всех криминальных схемах периода режима Януковича. И вот сейчас господин Вилкул очень надеется вернуться на свое прикормленное место. Собираю жить и работать, и побеждать на выборах в Днепропетровской области. Кстати, когда мы записывали интервью в Приднепровской ТЭС, нам не на камеру рассказали сотрудники станции, что тут уже вовсю агитируют за Вилкула. И это неудивительно. Ведь Ренату Леонидовичу опять понадобится плечо своего верного оруженосца, который до сих пор, невзирая на свою долголетнюю службу в партии регионов, остается в игре наше правосудие на удивление избирательно. То есть Арбузова оно преследует, Вилкула оно не преследует. То есть у нас Клименко почему-то преследует, Вилкула не преследует. И мы можем только догадываться, какие суммы через него проходили.